Доброго вам воскресного дня, дорогие во Христе, братья и сестры. Начался Великий пост, и нам, естественно, еще раз нашу встречу посвятить вот этой теме. Сегодня мы обратим внимание, собственно, на значение поста, и поговорим, сделав, может быть, некий упор как раз-таки на телесную сторону поста. Да, потому что обычно в последнее время по многим каналам, многие богословы, священники говорят о том, что телесная сторона поста это не самое важное, да, главное это духовная сторона поста, меньше обижаться, примиряться, да, никого там не есть, да, образно выражаясь, не обижать. И у многих людей, вот многие прихожане, да, или люди, которые только-только делают первые шаги в вере, создают такое впечатление, что как бы уже телесный пост, собственно, и, и, и не важен, и не нужен, да, и, но это на самом деле не так. И вот мы немножко сегодня обратим внимание вот на вот эту проблему. Значит, первая цель телесного поста, это, как уже не раз говорилось, тренировка тела, да, то есть, ну вот недавно Олимпиада закончилась, и там понятно, что многие спортсмены, да, которые добивались каких-то результатов, ведь они огромные усилия к этому предлагали. Сколько времени, да, сколько пота пролито в тренировках, в нервах, да, в расстройствах. Ведь, по сути дела, ну, прямо скажем, допустим, да, как не только спортсмены, а как и у каждого человека. да У нас, в принципе, в жизни неудач все-таки больше, чем успехов. Да. Это призовых места только три, да, а спортсменов он сколько много. Поэтому все не могут выиграть. Так и в жизни тоже мы всего не можем добиться. Но однако совершенствоваться и духовно расти, телесно расти нам необходимо. И поэтому пост дается церковью, телесный пост, да, для самодисциплины. Пост дисциплинирует человека. Ни для кого не секрет, что все обращают внимание, что люди, которые ведут активный образ жизни, занимаются тем самым спортом, да, люди здоровые, целеустремленные, да, умеющие распределить время, умеющие чего-то добиваться в жизни. Похожая ситуация происходит и в духовной жизни человека. То есть, знаете, как говорят святые отцы, что если человек не может воздержаться в малом, ему очень тяжело воздержаться и в чем-то большом. Ну, проще говоря, если человек не может в посту, чтобы не поесть мясо, да, ну, как бы, ну, согласитесь, не самое тяжелое в жизни, да, но с некое ограничение для самодисциплины, да, то как он может в себе поработить и уничтожить какие-либо другие страсти, да, как, допустим, гордость, эгоизм, сквернословие, да, или то самое, там, пьянство, допустим, да. Кстати говоря, прекрасная Возможность для людей, которые страдают каким-либо недугом, как раз таки пост, это исправиться. Почему? Потому что, опять же, здесь как бы дополнительный стимул. Да? Вот страдает человек алкоголизма, да? но есть у него огромное желание бросить эту заразу. Есть такие люди, да, их, конечно, может не так и много, но они есть. Да? И как раз таки пост, вот он, человек дополнительно помогает ему это сделать. Вот человек потерпел первую недельку Великого Поста, да, и он вдруг он увидел, что с Божьей помощью он может воздерживаться, да, он может держать в узде этот грех. И человек уже появляется, знаете, некая уверенность в собственных силах. То есть он начинает понимать, что он не раб этой бутылки, что с Божьей помощью он может окончательно избавиться от этого порока. И уже это возможность человеку сделать в дальнейшем какой-то шаг. Да? Ну, сюда же берем, допустим, и там людей, которые... Там, проблема с весом. Да? Вот пост как раз-таки прекрасная возможность, она себя ограничить человек немножко воздержался, он увидел, что он не раб холодильника, да, что, оказывается, не обязательно на ночь холодильник открывать. Да, и потом это дополнительно у него некий стимул, да, который помогает человеку вот, себя держать в руках. Да. Ну, плюс известная пословица, что сытая брюха к молитве, к учению глухо. Да? Человек, который немножко воздерживается, чувствует некое такой вот э, духовный подъем. Да? Ну, э, те люди, которые посят, вот, обычно из беседы, да, говорят, что, конечно, ну, тяжело обычно первые несколько дней, первую неделю, да? пока организм немножко перестраивается. И потом, когда организм уже перестроился на новый рацион, на новый стиль питания, то как-то все спокойненько проходит, ну, без особых, как говорится, неких там сильных проблем. Да? Вот еще раз вспоминаем это выражение Господа, что неверен в малом, будет неверен и во многом. И наоборот, да? то есть верен в малом, будет верен и во многом. То есть, когда человек не может элементарно правила соблюсти, конечно, очень тяжело ожидать, если вдруг придут какие-либо испытания, да, или что-то серьезное нужно будет сделать, человек и здесь, конечно, может дать промашку. Святой Иоанн Златоуст по поводу поста да, еще обращает наше внимание, что пост это ведь прекрасная возможность и совершать некие благотворительность, пожертвования он советует в это время просто немножко меньше питаться, а вот разницу в деньгах да, вот, употреблять на благотворительной цели. То есть отсюда следует, что пост это, конечно, не просто смена рациона. Потому что многие люди именно так к посту относятся. Что если весь Великий пост провести на бананах, марципанах, и, говорится, красной икре, да, э, там, с какими-то э, особыми, там, с японским суши, супер дорогим, да, и вот это, мол, я попасил, и при этом э, гораздо больше уходит финансов, да, для того, чтобы, говорится, как-то пропитаться, чем обычные дни, ну, не совсем правильно, конечно, отношения, да. Вот, тогда получается как -то обратно, наоборот, некая реакция. Должно постараться. Может есть пищу более простую. Да, вот допустим для детей прекрасным постом может быть ограничение телевизора, компьютера, ограничение сладкого. Да? для них. Да, может быть, конечно, не каждый ребенок там в силе от мяса воздержаться, но от конфет это еще тяжелее, конечно. Для, да и не только для детей, да, наверное, и, и для взрослых. Да. Вот. И, конечно, неправильное совсем выражение, вот это водкопостный продукт, да, его можно пить. Это неправильно. Да. То есть ведь, опять же, суть поста это самоограничение, да. ну, а когда человек выпивает, понятно, какое же ограничение. Да. Когда страсти, да, организм теряет самоконтроль и все начинает это, вылазить наружу. Тоже, конечно, общеизвестный факт. Вот. Ну, более того, также я убежден, что человек, который старался и постился в Великий Пост, он праздник Пасхи встречает все-таки намного ярче, чем тот человек, который не постился. Да, то есть пост это еще и возможность подготовиться к хорошему празднованию, да, к встрече праздника Пасхи Христовой. Да. То есть человек старался, трудился, он чувствует ну, некий духовный подъем, что он хоть как-то готовился к празднику Пасхи. Да. Ну, для человека, который не посился, часто праздник Пасхи это просто лишь ну, очередной некий там праздничный стол, да, ничем не выделяющийся. Более того, знаете, у человека есть такое плохое свойство, когда если мы не контролируем наши страсти, наши увлечения, то эти увлечения, они порабощают человека. То есть человек, который начинает по чуть-чуть выпивать, без должного контроля, да, он в скором времени намного увеличивает свою дозу, да. Сюда же берем другие наши страсти и пороки. Человеку все мало, да, ему хочется нового, его же это не удовлетворяет, но ну, как наркоман, да, которому все нужно больше и больше дозы для того, чтобы получить какое-то, скажем так, вот уже там все, те ощущения, да, которые он ожидает получить, ощущения, не знаю, там, кайфа, да, вот так. Э, пост – это прекрасная возможность э, ну, правильной жизни, да. То есть пост во многом создан и для того, чтобы человек не пресытился в этой жизни, чтобы жизнь человека, чтобы жизнь ему не надоела. Вот человек, который попросил, допустим, месяц, да, вот для него уже, ну, так даже с эстетической некой точки зрения, да, там, то самые продукты мясные, творожные приобретают некий новый вкус, да. То есть человек заново видит радости в малом, да. Супруги, которые воздерживались добровольно, в великий пост, они никогда не охладеют, не присытятся друг другу, да. Они будут всегда друг другу желанны а наоборот когда нет воздержания то здесь уже конечно человек пресещается, ему хочется что-то нового да отсюда измены какие-то извращения и так далее да и вот это тоже важная составляющая поста поэтому дорогие братья и сестры будем все-таки помнить о том что не только духовный пост важен но и интересный пост также важен. Поэтому пожелаем всем нам Божьей помощи. Ну и если кто-то не может поститься весь пост, ну хоть какое-то воздержание, конечно, надо стараться, чтобы у нас было. Да? Не может поститься постом, ну постись хоть несколько дней в неделю. Но какой-то труд с Божьей помощью нам надо понести, чтобы подготовиться и радостно встретить праздник Пасхи Христовой. И всем вам желаю Божьей помощи.